Не подведи нас. Но сначала в туалет. Им до нас далеко. Эй, парни! Не стоит нас недооценивать. Как только мой желудок успокоится, я преподам вам урок. Он что, серьезно? Как прикажете? Я наконец выйду с командой на площадку. И хочу быть там до самого конца. Я не могу облажаться. Просто не могу облажаться. Ой, прости, ты такой мелкий, что я тебя не заметил. Не могу облажаться. Не могу облажаться. Что это с ним? Не знаю. Просто покажи им. Чего? Куда делся Хината? В туалет пошел. Опять? Ужас. Что с этими Карасуна? И то верно. Ты первогодка Карасуна? Да. О, ну и как там Кагияма? Я погляжу, наш король, как обычно, напыщенный весь из себя. Ничего подобного. Если я оплошаю перед Кагиямой, Потеряйся, неумеха! будет смена игроков. Блин, живот заболел. Туалет, туалет, туалет. Кто я? Жуть. Судя по атмосфере, мне лучше держаться подальше. Пора бы отлить. Туалет, туалет, туалет. Ой, Ты куда прешь? Простите! Он из Зоги Минами? Они уже выиграли первый матч. А, ты всего лишь школьник. О, прости, что накричал. Мой младший брат тоже любит такие футболки. Я первогодка старший Карасуна, Хината Сё! Мы победим и попадем на национальный! Чё? Карасуна? Как будто национальный, это так просто. Заткнись ты, мелкий. Мы всех победим и поедем в Токио! Туалет. Это место, где сталкиваешься с опасными людьми. Осторожно. Ты что делаешь? Великий король Иас Сэйдзё! Прошу прощения! Эй! Хината Сё. Ту. И Оикава Сывадзуми. Просто удачное время. Да. Кто бы это ни был, мы принимаем вызов. Привет! Сколько до автобуса? 4 минуты. Я в туалет. И я сбегаю. Я присмотрю за вещами. Так много вещей. Я могу помочь. Нет, не стоит. Хоть займу себя чем-то и успокою нервы. Спасибо. Чего? Что, забыл что-то? Нет, эта сумка вроде похожа на мою, но она не моя. Кроссовок нет!